Зритель мой, здравствуй! Сегодня о самом интересном, о человеческой жизни мы поговорим с заслуженным артистом России, обладателем роскошного баса Виктором Каркишко. Виктор Антонович, здравствуйте. Здравия желаем. А с голосом нужно родиться вообще-то, или этому можно научиться? Вот задали вопрос сразу. Мне матушка, когда я уже стал артистом, со слезами говорит, вот когда родились, девочка и мальчик родились, и так девочка высоко-высоко плакала, а ты басом. Эти говорят, ну вот артисты, два артиста, говорит, выросли. Так что, наверное, родился. Наверное, нужно родиться. Наверное, родился. А какой вы были в детстве? Что говорила ваша мама? Да какой был, хулиганистый был местами, как все мальчишки. У нас два брата, мы росли погодки практически год 9 месяцев, Валера. Вот, и нам купили форму матросскую маленьким, там 4, 3, 4, 5, 6. Я отходил все время в матроске. Вот, и меня дразнили морячком. Кто мог подумать, что я потом 18 лет буду с Тихоокеанским флотом вместе. Так не зря. Где прошло детство, Виктор Антонович? Я родился в Первоуральске. Вот, и уехали мы оттуда. Детство такое, в школу я пошел, станция Красный Кут Саратовской области. Отец был там начальником арматурного цеха. Вот. И вот, сам факт интересный, музыка и я. Раньше обязывали покупать лотерейные билеты. И начальник цеха должен был распределить, чтобы все купили там его. Ну вот одна никак рабочий его не покупала, он и вызвал, ну возьми хотя бы 2 билета, ну пойми, выручи, я тебя прошу. Да. Вот. И уговорил. И она на эти билеты выиграла шарф и пианино. Это примерно 56-й год, да. Пианино, это роскошь была. И она благодарна, что он ее, как говорится, заставил. Да. И она продала нам пианино. Вот я с музыкой, как бы я в школе музыкально не учился, но к музыке приобщился вот через это пианино. Жена начальника железнодорожной станции, у нас Красный Кут, она закончила Саратовскую консерваторию, которую я потом закончил. И вот подрабатывал так. А во времена детства радио было окном в мир? Вот оно как-то образовывало в музыкальном плане? Слушали радио? Вот у нас был патефон. И я, когда никого не было дома, заводил этот патефон и пел «За фабричной заставой, где закаты». И вот это у меня была песня, за которую я все время тянул, вот эта любимая песня. Вот интересно, прошло много-много лет, я ее ни разу не пел, ни в концертах, ничего. Но вот детство у меня связано с этой пластинкой, с патефоном «За фабричной заставой». «За фабричной заставой» в душе живет. Да, вот в душе так и живет, да. Каркишко Виктор Антонович родился в 1947 году в городе Первоуральске. Детство и юность прошли в Тольятти. После окончания средней школы поступил на подготовительное отделение вокального факультета Саратовской госконсерватории, которую окончил с отличием в 1973 году. Следующие 16 лет был солистом и руководителем эстрадной группы в Кисловодской государственной филармонии. В 1989 году приглашен во Владивосток в качестве солиста ансамбля «Песни и пляски» Тихоокеанского флота, в котором работал в течение 10 лет. В 1999 году приглашен в администрацию Владивостока на должность главного специалиста по вопросам культуры и искусства. С 2002 по 2004 годы работал начальником управления культуры города. С 2013 года по настоящее время артист хора Приморской сцены Мариинского театра. Заслуженный артист России, кавалер ордена Святого Благоверного князя Даниила Московского, ордена Служения искусству Российского национального комитета общественных наград. Выступал с концертами на сценах многих стран мира. Поэт, автор песен и романсов. А как познакомились ваши родители? Батя у меня был из-под Полтавы, а мама из-под Днепропетровска. Когда началась война, бате было там 17 лет, вот.
Это же нахлынули полчища моментально на Украину. Мама и угнали их в Германию. Город Штутгарт. Мне потом, я побывал, так сказать, в тех местах во время гастролей. Мама была в семье, воспитывала там детей военных, которые воевали. А батя был на заводе Bosch, что-то они там рыли, ну, строили, в общем. Вот. И мама узнала, что там вот где-то поют песни украинские. Вот ее туда позвал, как говорится, зов Душа сердца, позвала. да. Действительно пришла, там в ходу как-то свободно было. Вот. Батя на гитаре, ты в Люсяну, да, был, дай думку, вода. И мама подсела к нему и стала подпевать. И вот так у них завязалась дружба, понимаете. Вот. Прошло время, много лет прошло. И был период, когда там же, когда американцы освобождали, пошли грабить всех. Батя, вот и мама, они не дали разграбить эту семью. Прошло время, и дети, вот эти, которые подросли, искали через Украину там маму. Но нашли уже, как говорится, поздно. Мамы не стало в 91 году. Но звонок, батя мне рассказывал, батя 4 раза или 5 приезжал ко мне тут, вот, немецкий говор, вот это, а он их помнит маленькими, и они захотели приехать, ну, сказать, что умерла, вот они захотели приехать на могилу к маме, приехали, не взяли специально на Волгу, круиз, да, и в Тольятти их батя забрал. Вот они на могиле бывали, ночью они у нас переночевали, на машине, и в Ульяновске там отвезли с братом. Вот. И вот такая на история. На песне. На песне. Вот почему, наверное, сын певцом и родился. Может быть. Так да. просто ничего не бывает. Да, смотрите, вы выбираете консерваторию, Советский Союз, провинция. Консерватория для мальчика, мне казалось, это что-то было несерьезным в то время. Нет. Люди думали, ну что там артист, что Нет, они нет. все там тра-та-та. Нет? Я вам скажу, я школу закончил в Тольятти в 65 году. Отец инженер, он же крупный инженер был, он в свое время был замдиректора автозавода в Тольятти, строил его, награжден орденом был. И вдруг сын артист, ну что это? Ну вот, слушайте, 65-й год, куда? Политехнический институт единственное, и вечерняя, и работа техникум-конструктора. Это у меня первая запись в трудовой книжке. Да. Но я был членом сборной Тольятти по волейболу мужской и пел, вот так получилось, в нескольких оркестрах. Вот. И на одном из конкурсов меня услышал член жюри, говорит, у вас голос, у тебя, вернее. Я еду в консерваторию в Саратов из Тольятти, там сдавать. Я хочу тебя показать профессору. Ну вот, нужный человек, я в нужном месте. Поехал, да. Профессор сказал, бросай институт, и мы тебя возьмем. Я бросил этот институт, батя выгнал меня из дома, там, я, говорит, тоже пел. Вот, поэтому, но потом, когда он мне никогда но родители сразу приняли потом, поняли? Он меня принял только тогда, когда побывал у меня на концерте, услышал. А так он был производственник раньше. И считал, что это баловство какое-то. Ну, он мне пивун, он когда за компанию гитару брал, и пели украинские песни, русские песни. Вы работали в Кисловодской филармонии. Да, после консерватории, где я закончил практически с отличием, надо было итальянский язык пересдать, и у меня красный диплом был. Но это ерунда была, главное, так сказать. И у нас в Воронеже была ярмарка. Раньше для певцов, выпускников, собирали в один город всех выпускников. Съезжались, мы называли их купцы, директора филармонии, театров. Мы товар лицом, они нас на заметочку и, как говорится... Раскупали, приглашали, уговаривали. У нас была председатель комиссии Наталья Дмитриевна Шпиллер.
Это в прошлом солистка Большого театра. Знаменитая. Знаменитая, да, любимица была Сталина. А у нас как бы вот так сцена, на сцене стол, она сидит, заходит, значит, студент, еще мы тогда студенты были, и она зачитывает все заявки. И вот на меня пришло что-то 11 заявок. Ну, там на кого 2-3, кого-то еще. А мне 11. Она: ого, Виктор, ну, выбирай. Вот я выбирал. Ну, выбрал по тому, что квартиру там давали в Кисловодске и ставку хорошую. И я хотел подлечиться, потому что у меня проблемы были с желудком студенческие, знаете. Ну, вот все знают, что Кисловодск – это курортная столица России, прекрасный, хороший город, одна из лучших филармоний в стране. Государственная. Государственная. Да. Она была московская, государственная, ленинградская, государственная, сочинская. Их на пальцах посчитать. И Кисловодская. 4 было. Вот живи, работай, пой и радуйся, казалось бы. Почему Приморье? Край края этот Владивосток вообще. Ну, опять случай. Создал свою группу эстрадную. У меня было сольное отделение. И был в антураже. У меня в антураже, кстати, работала ведущая Светлана Рожкова из «Аншлага». Начинала только она. И мы выступаем на провале. Знаменитый провал. Знаменитом провале Пятигорский. И подходит потом, а я только приехал из Франции и рассказывал там о Франции, что-то, стихи какие-то, песню сочинил, помню. Вот. И он говорит: мы тоже, вот я с Владивостока, сейчас у нас будет много гастролей за рубеж, нам нужен вот так певец вашего плана. А у меня в то время уже период был, когда надо было эстраду отодвигать свою уже, потому что там уже, ну, по возрасту, 42-43 года, и что-то свое придумывать. Вот. И вот такое предложение. Ну, посоветовались, думаю, на пару-тройку. Звание через 2 года, страны, моря, океаны. Вот. Но решился, в 89 году приехал. Годика на 2, на 3. Да, годика на 2, на 3. Поеду, в видеомагнитофон привезу себе и потом. И звание получу еще. И звание. С видеомагнитофоном и со званием. Да, и вот уже 32 года. И звание давно получил, и видеомагнитофонов 10 было. И квартиру получил, и начальником управления культуры города. Вы сколько лет проработали в ансамбле Тихоокеанского флота? 10 лет. 10 лет. Да. Вот особая культура флота, она чем-то отличается? Конечно. Чем? Конечно. Ну, во-первых, там своя дисциплина, как бы там ни было. Я был приглашенный, не военнослужащий, а я был вольнонаемный, как бы. Но жестко стоял вопрос: работаете в Министерстве обороны, значит, надо соответствовать. Да, надо, как говорится, выполнять. Ну, у меня на этой почве были, как говорится, некоторые моменты, потому что я свободолюбивый. Вольный человек. Вольный, а тут были моменты. Но мне не очень нравилось последние годы, что в ансамбле запустили фанеру, и надо было, я записываю, скажем, песню, вот, работаем на площади, если меня нет, берет начальник матроса, и тот моим голосом, значит, рот открывает, да. Вот. У меня на этой почве были сложности. Ну, несправедливо, конечно. Ну,
просто я, честно говоря, воевать стал. Вот, написал тогда статью «Потемские деревни из фанеры» во А Владивостоке. как вы к фонограмме относитесь, в принципе? Ну, Она- это я просто это Нет, ну это неприемлемо. уже обман, когда ваш Однозначно. голос, а другой открывает рот, это обман. Да и вообще обман. Вообще обман, Ну, а как же? фонограмма. А как же? Я понял, я в свое время работал несколько лет студентом, солистом молодежной телевизионной программы «Вертикаль» на Саратовском телевидении. Вот. И там приходилось запись делать, а потом, ну, как говорится, На но это телевидении часто технически, да, просто, технически было. фонограмма Я оправдана. это понимал. Но в основном пел впрямую. У меня было так на телевидении. Утром звонит автор, мне по телефону напевает музыку, стихи пишу. Я тут же на фоно подбираю, а вечером прямой эфир. Такое было. Вот, в рояль положишь, там листочек. Ну, память была хорошая. Вот, и я этого не принял. И сейчас вот я работаю в Мариинском театре оперы и балета и пою, даже и мысли не было, ну как-то. Вы сами пишете песни. Да, пишу стихи, Как песни. рождаются песни? Искра какая-то произойти? Ну, у меня искра, знаете, как произошла. Я вообще-то волейболист, перворазрядник, в свое время за сборную Тольятти по волейболу играл. Вот, и всю жизнь занимался в консерватории, вот, тренировал мужскую и женскую команду, вот, лишняя подработка была, то есть полупрофессионально занимался. И на волейболе я в Кисловодске сломал ногу. Вот. Лежу, осень, никого дома нет. В Кисловодске с балкона, с лоджии прям Эльбрус видно, когда ну, там вдалеке, ну, в хорошую погоду. Вот, виноградник рос там на 8-м этаже, там жена сажала. И вот лист от виноградников засох уже, так и так. Я никогда не писал стихи. Вот, а тут какая-то грусть на меня навалилась. Признак осени печальный, лист желтеющий кружится. На висках моих хрустально-снежный иней серебрится. Седина немой тоскою, грустью душу наполняет, и серебряной волною жизни осень предвещает. Это вот у меня было мое первое стихотворение, когда лежал, ну, нечего было делать. И что-то у меня вот это сложилось, не знаю почему. Хотя мне было там 33 года, там седина только-только начинала, у меня шевелюра была большая, так, вот, как у Захарова такая прическа была в свое время. И вот навеяло. А я лежу, мне понравилось, жене прочитал, понравилось. На следующий день в другой стихотворение. И каждый день я писал, пока с этой ногой поднятой, писал стихотворение. Чего это? Надо себя, наверное, заставлять. Что бы вы попросили у золотой рыбки, если было бы можно попросить? Ой, вы знаете, у меня дочери не стало рано, и внука я забрал себе 8 лет назад, Владик. Вот сейчас ему 15 лет, мне его надо еще тянуть. Значит, для этого надо здоровье, конечно. Вот, здоровье, чтобы поставить на крыло пацана. Поэтому, конечно, здоровье тут. Ну, трудный Всё просто. вопрос. Самое страшное, что может случиться на свете, когда хоронишь своего ребенка, когда природа поворачивается вспять. Где взять силы жить дальше после такого? Ну, вот я 2 похоронил. И сына, и дочь. Вот. Ну, Где взять? Где взять? Чтобы дальше выходить и петь, как ни в чем не бывало, чтобы никто не догадался. Ни в чем не... Берешь где-то, просто собираешься в комок, сжал зубы и идешь. А что... Надо. Есть такое слово «надо». Надо. А что вместе с детьми уходит из жизни? Ну, что уходит, Господи? Часть жизни уходит, куда деваться-то. Часть твоей жизни. Вот. Но стараешься
философски, знаете, относиться к этому. У меня есть такое стихотворение, я написал, и в Шарколь пошла такая гармония парадоксов или парадоксы гармонии. Мы в поисках теряем, а теряя вдруг находим. Мы, приходя, вздыхаем и, радуясь, уходим. Мы, глубину постигнув, вершину покоряем. А если смерть настигнет, мы душу обретаем. Нам весело, мы плачем. Нам грустно, мы смеемся. Низвергнуты, но скачем, а на коне плетемся. Преступны мы, но судьи. Мы дети, но мы стары. Без пороха орудия, архангелы, ждем кары. Бездарно все, но чудо. Не извергнут ниц, личность. Парадоксальность всюду. И всюду гармоничность. Вот с этой гармонией, с парадоксальной в жизни мы живем и трудимся. И... А вы философ, батенька. Батенька философ. А вы философ. Но иногда бывает, потому что жизнь заставляет задумываться. И самый последний вопрос. Когда вы последний раз чувствовали себя счастливым человеком? Счастье же это миг. Это миг, да. Ну, вы знаете, у меня было 3 момента счастья, которые вот абсолютное счастье. Вот я вам рассказывал о выступлении, когда мы с Гавайев возвращались на корабле, мой концерт, и прошел вот. И вот что-то сделал. Вот счастье, вот этот мир. Было счастье такое в концертном зале «Россия». У нас был юбилей филармонии Кисловодской. Вот. Я там концерт запевал с народной артисткой, у нас Правдина Лилия была. Вот, открывал песню о Владивостоке. Потом у меня был выход эстрадный. Я пел «Это песня, дружище». По лестнице, если помните, там тогда была лестница такая светящаяся. Вот. И вдоль по Питерской я пел. И заканчивал концерт. И вот после концерта нас пригласили в театральный ресторан, Дом актера. Вот. И там был главный дирижер Симонов, наш Большого театра. Он у нас когда-то. Были наши руководители города. И был Флерковский композитор. То есть узкий круг. И мне дали слово. Вот, как молодому, тогда парторг был. Вот, я поднял, помню, тост за Кисловодск. Вот. И Флерковский, вот, концерт прошел на ура. И Флерковский мне сказал тогда, дать им звание. Вот. И вот этот подъем, молодой, господи, это 76-й, наверное, 77-й год, вот где-то так. Это вот подъем молодой такой, это ощущение счастья. Ну и так еще несколько раз было вот что-то. Вот, чувство полета, да. Какое-то счастье. Я вам скажу, сейчас мы сидим с вами, у вас есть возможность задать мне какие-то вопросы, у меня есть возможность ответить. Это же тоже счастье, это тоже миг, который пролетит. Не повторишь. Не повторишь. У Амар Хаяма есть такое от безбожья до Бога. Мгновение одно. От 0 до итога мгновение одно. Береги, драгоценное это мгновение. Жизнь ни мало, ни много. Мгновение одно. Так что счастливое мгновение. Я с вами вот спасибо за это мгновение, Виктор Антонович. Да, вам спасибо, дорогой. Спасибо, да. Живите долго. Живите долго. Вы делаете нашу жизнь лучше. Спасибо большое. Спасибо. Это был Виктор Каркишко. Мы говорили о самом главном и интересном. О единственной человеческой жизни. Всем добра и здоровья. Берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.